Ви мажоритарних з Луганщини, хочу пояснити, так? так ви взагалі як оцінюєте те, що зараз вибори відбуватимуться за старим законом? От, ваш ваш округ звільнений зараз чи захоплений терористом? П'ять сіл звільнених. Вся территория оккупирована. То есть вы, меня как беспокоит... мажоритарник, в своем округе его не сможете, правильно? Не это же главное, кто пройдет Мошинск или Иванов или Петров, главное, чтобы государство было, чтобы мы построили государство. Я никогда своим мандатом не дорожил, я дорожил мнением своих избирателей. И для меня сегодня политические какие-то разборки я не хочу это поддерживать, это нормальное состояние в любых партиях, и это не главное для меня сегодня. И я боюсь этого, искренне боюсь и боль того, что есть две угрозы. Это то, что сегодня угроза российская. Мы уже имеем агрессию России. Это первое, то, что нам действительно надо всем собраться в кулак и дать действительно сдачи, так, чтобы мы смогли сберечь Украину. И вторая угроза, не менее опасная угроза, но просто она, знаете, опасность мы ее увидим, почувствуем позже. Это коррупция, которая к сожалению, мы ничего не смогли победить коррупцию. Как пример, я, секретарь транспортного комитета, могу отвечать четко по Министерству транспорта. Такой коррупции за всю историю Украины, как в Министерстве транспорта, я не видел. У меня горы вот таких бумаг лежат на столе жалобы людей с доказательствами. Я обращаюсь везде. Вот слава богу, есть генеральный прокурор. Сегодняшнюю... А Сегодня. Министра, да? Да, я... да, я вам скажу, что там министр не руководит министерством. Там руководит первый зам Малин. Его история, с откуда он пришел. С 2010 года по 2014 год, год он был зам губернатора Одесской области по ЖКХ. То есть в городе Януковича он был 4 года, пробит процевал. Его назначают на автодор, он пробыл два месяца в Атадоре, успешный менеджер, так называемый в кавычках, через месяц назначает первым замом. А здесь... Війни, yes. Абсолютно yes. правильно. Yes. Моих жалоб везде. Особенно в Бурмаку десятки. Я лично к Бурмаку проходил на прием, показывал, что вы делаете. Ну что ж вы... Пан Михайлович, вы за Бурмака, он представник Я не хочу тут делить. В каждом есть... Понимаете, когда доходят до власти, редко кто это выдерживает. Поэтому еще раз говорю, сегодня мародерство, не просто мародерство, мы уничтожим экономику. Людям нечего было будет скоро кушать. И еще я все-таки пользуюсь, пользуюсь, одну минуту буквально. Скоро, я проехал по Луганской, по северным районам, где никогда сепаратизма не было в северных районах, где стояли свою независимость простые люди. И сегодня там устроили угонение на ведьму, да? С фельдшера вызывают там в СБУ, и ему приклеят, что в его э, амбулатории проходил э, этот э, референдум. Какая его здесь вина, что мы не обеспечили конституционный строй там, не защитили от автоматчик его, а, еще буквально секунду, а Ефремов, Престю, бывший губернатор, Кравченко, Галенко, разгуливают по городу, вы понимаете, и такое ощущение, что будут наказаны невиновные, а кто причастен, опять уйдет. Пан Михайлов, прокурор что арестовать Ефремова, да. а потом обменять его, например, на лётчицу Надию Савченко, россиянам. Такие вариант возможны? Можливый. А чем они? Вин высокопоставленный чиновник российского ФСБ, наверное, скорее всего, доллар, то есть у него минимум генеральская. Думаю, что а, в нас... Э, Наш ниже... да, в Да, абсолютно правильно. Да, вообще, об этом человеке это... Криминальный, криминальный авторитет всех еще годов. Его место давно в тюрьме, мы все это прекрасно знаем. Его на Луганче ненавидят. Я только что приехал, люди мне говорят две, два вопроса. Чего же вы их не позакрываете, да, те, кто нас грабил всю жизнь? Это первое. И второе, люди сегодня просят, умоляют, остановите войну, делайте что угодно. Каким образом? Мы боимся, мы засыпаем под свист мин, под шум э, гул... Э, гранатометов. Сегодня самое главное действительно защитить свою родину и остановить войну. Про економіку давати політичну закриму партійну тематику. Пане Валерію, дивіться за п'ять е, років е, в свого президента президентства. Віктор Ющенко не створив на сході якусь альтернативу партії регіонів політичну силу, яка б підтримувалася місцевим населенням. Зараз Слава є Богу. політична сила, яку можуть підтримати ті люди, які розчарувалися в партії регіонів і вважають Януковича злочинцем. За кого вони зараз можуть проголосувати? Кого вони зараз підтримують? Чи є така сила, яка зможе бути популярною на сході, але не представники партії. Регионе. я могу с уверенностью вам ответить что нету такой политической силы на сегодняшний день я слышал для меня была неожиданность, может быть это только в луганской области да Ээ, меня обвиняли в том что вы хотите закрытые списки протянуть для того чтобы вы не приезжали вы и так депутаты не приезжают к нам в общем то я вижу что действительно никакой политической силы которая бы сегодня была присутствовала там нету мало того там же газеты не выходят никакие государственные, я имею в виду про украинские. Мы Лера, это создали. Будут те выборы там, читаешь Россия, возможность провести не, выборы? Нет, на, сих, на, на та... в север... <свят> <проблема> на... других север... не районах нет не будет выборов. Не скажут, что вони... не я хочу вам не сказать надо. одно. Единственное, извините, что вас перебиваю. Мне... А это а не мои слова, это слова моих людей. Я имею в виду моих луганчар, которые говорят: вы опять хотите провести выборы без нас? чтобы мы не голосовали. Если вы это будете делать второй раз, первый раз мы понимаем война там и все остальное, президентские выборы, как бы еще было понятно. А сейчас что? Какая необходимость, чтобы мы не голосовали? Есть для этого вариант какой? Можно не провести мажоритарные выборы? В этих округах не отложить їх на то время, коли освободив. через місяць, через два, через три. Это ж випадку. Я думаю, що ви теж не приклалися ні одним словом до того, щоб дійсно правду ще сказати рік назад попередній владі. Вийдя. Через... Я виступив ви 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 проти Лукович. Ви. Сотні, я бродити в Луганській області. Не У пар... а, і фракції партии Ріо. Я того, що не потім. Віздіяльність. Ви до людей сьогодні не повернулись на Луганщину. На Луганщини ненавидять всю владу, і місцеву, і Кабмін, а Верховну Друзі, Раду. Пане Юрій, пане Володимир, все ж таки питання щодо легітимності ви виборів Скажу. на Луганщині і на Донеччині. Для того, щоб на Луганщині боротися з цим Щось? режимом і боровся, і успішно, і доказав, що можна партію регіонів побіждати на їхній території. Пане Владі, російських десантників сьогодні. Полонених чи не полонених в них немає статусу полонених, адже Україна офіційно не веде війну з Росією, але але в них є статус затриманих. Я так розумію, що їх можна судити за організацію незаконного збройного формування. Вони мали зброю на території України, і їх сьогодні допитували в СБУ, щоб їх признати треба надо хоча б воєнне положення. У нас сьогодні АТО, і я вважаю, причина в цьому ато і. И... лишние наши потери, потому что нет единоначалия, и абсолютно вещи надо называть своими именами. Если мы не ведем военное положение, не будем воевать с военными, обученными военными Российской Федерации, а то будет годами. Нам Он, принципе, обязательно несколько дней надо, потому что само. на Луганщине сегодняшний, я же говорю, вчера только приехал. На самом деле, сегодня беженцы рожают, их оперируют. А бюджет в этих районах, где в Марковском районе, в Миловом... Валерий, я, в, немедленно в, нужно в Украине, надо бюджет, действительно да? перекинуть да? эти деньги. Все я сегодня беда. с Беженцев очень много. На 70% в медицине увеличили затраты. А а беженцы не финансируются с бюджета. Просьба немедленно к обмину, постановой к Луганской области пересмотреть в, Друзья. внутри бюджет.